Здравствуйте, драгоценные, драгоценная церковь, драгоценные братья и сестры. На самом деле это не просто слово "драгоценный". Это огромное значение и смысл этого слова. На самом деле каждый из нас драгоценный. И когда я говорю драгоценный, я понимаю, о чем я говорю. Вот. 1 Коринфянам 6.20 там написано, что вы выкуплены дорогую ценой. Поэтому мы даже нет такой, наверное, цифры на Земле, нет таких цифр, чтобы оценить жертву Иисуса Христа. Я хочу засвидетельствовать вам о славе Божьей в своей жизни. Но я даже, если честно, я не понимаю. Ну, раньше не понимал, сейчас понимаю. Не понимал, за что мне вообще Бог Что я такого сделал хорошего в своей жизни? Ну, я только ну, мог разрушить. Что-то созидать у меня не получалось. Mm. И так получилось, что я разрушил все свои сферы жизни. Я сейчас не обвиняю никого, там, ни, э, ни людей, там, ни сатану. Знаете, там есть такой анекдот, где э, монах обвиняет сатану за то, что он там в великий пост съел яйцо. Вот. А сатана сидит, такой в углу выеду, говорит, говорит, я до такого не додумался. Варить яйцо божье. Вот. Поэтому мы, бывает сами такое чудимо, а потом всю свою вину скидываем на другого. Я разрушил все. Я когда пришел на новое небо, я благодарен всем служителям нового неба. Я благодарен Дмитрию Владимировичу, Татаре Владимировичу, пастыре нашему благодарен. И каждому служителю, каждому из, вообще из, нас. Потому что мы, как я говорю, мы украинцы, нас богаты. С нами Бог, разум мы сила, и нас не подала. Аминь. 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 Я пришел на новое небо, вот такой вот разрушенный вид. Все сферы моей жизни были просто стерты. Разрушены. Начиная от здоровья, заканчивая отношениями с людьми, э, в отношении финансов, в отношении семьи. Все, все было разрушено. Даже фундамент и тот разрушен. И на протяжении уже около двух лет на нем мире. И на протяжении этого всего времени Бог... Он созидает. Он восстановил э, все сферы моей жизни. И это не предел, знаете, э, Бог, Он восстанавливает. И мое любимое место из Писания, знаете, э, не видел то глаз, не слышал то ухо, даже то не приходило э, на ум человеку, что Бог приготовил э, для нас, для любящих Бога. Э, мы все тут любим Бога, правда? Мы все любим Аминь. Бога, поэтому мы здесь и Господь любит нас. Я раньше задавал вопрос, за что, за что вообще Бог меня такого хорошего полюбил? И как бы в Библии я много раз это место Описания э, читал, много раз э, через него проходил, но не замечал никогда. Это к Ефесянам, по-моему, 3.19. Сейчас я вам зачитаю. Да, это 3.19. Ефесянам. Чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина, и высота. И уразуметь, раньше не, не разумел, и уразумить превосходящую разумение, любовь Христову. Э, любовь Божья, она просто превосходит наше разумение. Мы раньше были грешниками, беспредельщиками. Мы делали зло. Мы насеяли в своей жизни, я насеял в своей жизни очень много зла. И должен был пожинать зло. Потому ну, что в Библии написано, что «посеять человек, кто не пожнет. Я сел зло. И до э, этого, как я вот у, уразумел это, вот, что э, превосходящее разумение и любовь Христову ко мне. Вот. Бог настолько сильно любит меня, что я до конца даже, э, ну, мне кажется, я и до конца своей жизни не смогу полностью понять полностью понять, до конца своей жизни вот Божью любовь не сможет. Он настолько нас любит, это наипаче вообще всякой человеческой любви. Агапы это совершенная любовь Божья. Вот. Я благодарен Богу за то, что Он исцелил меня, за то, что я живой, за то, что Он восстанавливает все сферы моей жизни. Вот и благодарен новому небу этому служению. Это служение от Господа. И хочу вам, братья, сказать, э -э... вы обречены. Вы обречены, братья, вот придя на новое небо, если вы дойдете до конца, вы обречены на восстановление всех сфер вашей жизни, на измененную жизнь, и на успех, и на процветание. Аминь. Аминь, а брат. А и все, Все. Все, спасибо вам большое. Пускай